Весна. Навеки ты останешься для края. Весной воинов, весной урожая, весна. Я не забыл, как ты цвела богата хлебами, травами, надеждами солдата, полна предчувствия грядущих испытаний. Я не забыл тебя, весна моих мечтаний. Рожден в неволе я, все отдал бы за волю, и лишь одна весна мне выпала на долю. У войска на пути лежала Сопицова. Вожди вели солдат дорогою суровой. Король Вестфалия и Юзеф Благородный прошли уже Литву от Слонима до Грозна. Теперь они войскам трехдневный отдых дали. Но польским воинам, хотя они устали, обидным все-таки казалось промедление. Хотелось перейти на марш и в наступление. Штаб князя в городе нашел себе квартиры, а в Сопицова шел обоз и командиры. Явился за полночь сам генерал Домбровский, князевич и гедроид Скрабовский.